Всем привет! Вы на канале Сабин ТВшкин. Сегодня я пришла опять к котикам. Мужик вот лежит, дожидается маму. Мама у нее в магазине. Пошла покупать продукты. Вместо им сделали дверь. Вместо им сделали тумбочку. Музыку купили колонку. Хотел слушать музыку. Музыку. Так где может включить музычку? Мяу, да, включи, Сабрина. Давай нажимай лапками. Давай. Здесь. Чик. Ух ты, прикольные дети. Моя любимая. Музык, если хочешь, я тебе разрешаю ходить на чердак, посмотреть что-нибудь. Мечтал, а мама не мешает. Мы пойдем на крышу сходим, ну что, разок. Ну там же сильный дождь. Ну ничего такого. Быстренько возьмем там все. Так, сразу слышно, колонку затихла, у нас надо было ее с собой взять. Куда они есть? Пойдем. Солнышко достало светить как всегда. Так, потемнело, Блин, там опасно надо говорить, ходить через капитал. Как мы сейчас ходим? Пойдем через балкон. Пойдем. Там мячик любимый лежит. Проходи давай. Слушай. Слушай. Ой, залез. Я тут музыку вообще перестала слышно. Там, мне кажется, выключилась колонка. Она заново включилась, кажется, там. Давай, пошли за мячик. Упадешь, мужик. Ой, не падай. Не помогу тебе чуть-чуть. Ой, мама, кажется, идет. Тук-тук-тук. Мурзик, открой мне дверьку. Кажется, это мама. Пойдем посмотрим на балкон. Пойдем. Так, зайдем-ка. Да, точно, мама. Эй, Мурзик. Точно. Тук-тук-тук. Открываю. Ходи, мамочка. Ну, привет, Мурзилка. Как ты тут меня поживаешь? Я тут нам продуктиков купила. Ну-ка покажи, что ты там купила нам. Так, ты купила одну боярскую котлету, такая маленькая, и две современных. О, Мосик, твоя любимая рыбка с солями. Где? Ой, ням-ням. А я пить хочу. У нас в доме, видишь, вода закончилась. Блин. Мамочка, можно быстренько сбегать? А где мама? Знаешь-ка что? Иди попей водички на балконе. Где там вода? Ну там же дождик идет. Накапало ведь. Иди посмотри там. Точно? Точно есть? Ну, слушай сказку. Жил-был
Дед Мороз. И жили они долго и счастливо. Конец. Ну, отдыхай. Спи, моя зайка. Ты уже спишь. Книжечку я тебе начитала. Все хорошо. И я посплю. Всем пока. Кому понравилось видео, поставьте лайк и подпишитесь.